Не пропали мои труды даром. Что там такое? Ага. Гостья пожаловала. Ах, негодница, на чужое зарится. Ну, приходи, приходи. Придешь, устрою я тебе угощение. Сестричка, что ты такую кислятину подбираешь, когда в садах виноград поспел? Так тоже чужой виноград, а мне чужого не надо. А меня дед в гости звал. Какой дедушка? А вон в том саду, только не помню, к обеду или к ужину. Ходи, ежик, узнай, будь другом. Помочь? Я всегда рад, лисичка. Мигом сбегаю. Будьте здоровы! Ну что там, ежик? Где ты запропал? Иду, иду, лисичка. Никого тут нет. Куда же ты? Не пришел еще дедушка? Придет дедушка и выпустит. Что ты? Что ты, ежик? Стыдно мне, что в силки я попала. Ладно, не падай духом. Пойду поищу, чем силки разломать. Здравствуй, лисичка. Вот те раз померла со страху. А шкурка-то хороша. Богатый воротник выйдет. Thank you.
ушел воротник. Ну, хитра лисичка. Гляди, в третий раз не попадайся. Ой, лисичка ты? Я тебя спасать бегу. Ну, вылитый ежик. Да меня сам дед из селков выпустил и виноградом подчивал. Уж как я сокрушалась, что ты ушел. Но я деду про тебя рассказала. Велел он тебя в гости звать. Спасибо тебе, лисичка. Верный ты друг. Не за что, ежик. Иди в сад, рви виноград. Ешь на здоровье. Клади сюда, еще рви, рви, запасай на зиму. Ой, ежик, не уберегла я, воробьи виноград склевали. Пустяки, ты еще сорви. Лиса, обманула ты меня. Наелась я досыта. Теперь мне домой пора. А как же я, лисичка? Сам попал, сам себя и выручай. А? Не плачь. Не о том я плачу, что в силки попал. Клад у меня зарыт. Пропадет теперь. Какой клад? 3 мешка хитрости. Кто их откопает, хитрее всех станет. Ёженька, так где таишь? Может, найдется там хитрость, чтобы тебя из селка вызволить? Сказал бы я, да боюсь, кто услышит. А я поближе подойду. Шепни мне на ушко. Ёжик, братец, отпусти, отпусти меня, не губи, не губи меня. Я тебя из селков выпущу. Поздно, лисичка. Нет тебе больше веры. Хе-хе, вот ты попалась, лиса. Не ходи в чужой сад, не порть виноград. А тебе, ежик, не пристало с плутовкой водиться. Ну, беги, беги. Да помни, с лисой поведешься, беды наберешься.